Я буду говорить о конкретном случае, конкретной ситуации, в конкретной стране по названием страна Украины. Мне очень нравится, что предыдущий доклад э и предыдущий доклад затрагивал очень такой специфический вопрос, который медицина, деньги, частные бизнес и так далее. Медицина, я хотел бы четко озвучить, и моя внутреннее мое такое внутреннее ощущение, что медицина, частный медицинский бизнес, это такой же бизнес, как и все остальные. Давайте в сторону отложим Непростые, исключевые моменты связанные с моральностью, с этикой. Бизнес-медицинский это деньги. Это просто понятно. И когда смотреть на этот бизнес с этой точки зрения, опять-таки понимаешь, что по каждое войну это отдельно взятая трагедия, воли. Но мы говорим о бизнесе. И пока мы будем смешивать два понятия, связанные с деньгами, с моральностью, бесплатностью, должен, не должен, это дело будет бесконечно, и мы никуда не отношите не денется. Поэтому, когда мы говорим о частной медицине, мы понимаем, очень простые, понятные вещи. Туда кто-то инвестировал деньги, кто-то хочет объединить деньги. Точно. Бизнес, о котором очень многие говорят, что это частный медицинский бизнес, когда идет паразитирование на государственном учреждении под названием «Я взял себе пользование приборчики, на нем зарабатывают деньги», это не частная медицина. Бизнес, когда отделение случайно приватизировано и оплата за газ, за свет, и за все остальное идет вот по каким-то непонятным вопросам, это тоже не медицинский бизнес. Когда государственный, за государственный бюджет купит прибор МРТ и клиника его юза, это тоже не медицинский бизнес. Когда не платят врачам, или вернее платят врачам, как бы они работают там, но как-то работают здесь, это тоже не медицинский бизнес, а да, частный бизнес. Поэтому вот я немножко на примере, поскольку организаторы попросили привести конкретные, Все бизнесы условно одинаковые, и мы пройдем этот немножко путь. Таким вот образом. Таким вот план презентации у вас есть поэтому да, я не восстанавливается. Субтрат кейса клиника из У нее своя история, когда до давным домом в 1993 году в Донецке она открылась, в 1997 перебралась в Киев, 2004 году в 2004 году расширилась, и вот возникла ситуация, которая, жалко, нет Валерия Дмитриевича Человеки, но он тоже в этом участвовал такого ответа, министр Верчина было, может быть, этот кейс рассказать. Он докладывал первым, на первом. что информировать? Какие проблемы? У вас же все хорошо. Говорят, что есть проблемы между старыми сотрудниками, сотрудниками Между а, самыми старыми целями, которые стоят перед людьми, новыми, новыми целями. Между основателями компании, которые, это еще одна проблема, которая во всех бизнесах в Украине практически существует. Есть основатели компании, которые как бы инвесторы, да, а есть те, которые работают руками. И очень часто между ними возникает проблема, особенно тогда, когда ну, либо что-то делить есть, либо когда нужно до инвестиций. И тут вот начинается спор. Ну и между целями сотрудников, потому что те сотрудники, которые работали до того и новыми, у них оказываются разные цели, потому что они по-разному себя видели в этом дальнейшем бизнесе. Что захотели собственники бизнеса? Провести структуру перестройку клиники, если это раньше было успешно, русская клиника, русская клиника, это значит, и продуктология, отличная, блестящая, успешная репродуктология, ну тут появилось большое здание, 8 тысяч квадратных метров. И чего бы не сделать больше, сделать успешную клинику по цели. Как бы так реализовать бизнес процессы чтобы, эти, чтобы, эта клиника эти инвестиции, которые были сделаны, принесли дополнительные деньги для дальнейшего развития? Как будут видеть нужных пациентов, которые появились другие нужды? если раньше нужных пациенты сводились к можно было выйти беременным, то теперь нужно не просто выйти еще родители здорового ребенка, да, ну, образом, затем родители здорового ребенка, а затем еще его выходить и отправиться домой в дом радостно. Ставилась задача определить зарубежный пациентов. и для этого ставилась цель внедрить стандарты ИСО, ну, но немножко такие своеобразные внедрители, поскольку основная часть пациентов могла приезжать из Германии, и, э, стандартизация ИСО проходила под контролем Российской и группы, и как следствие сделать клинику профитабельной, с деньгами и приметь его списывать. Что делать? Что не так? Организация выросла. То есть нельзя сказать, что организация была плохая или, или там, не такая. Это, а так. но было супер цена, либо 400%. Все-таки разница. Бизнес-процессы от маленьких узких до широких. Извините все мы прекрасно понимаем, да, поскольку многие организаторы и многие начинали с этой клиники, знают, что такое вот ядро в компании, да, которые начинали, и не организовывали, делали все. И тут приходят какие-то другие люди, говорят, а мы хотим работать с шести, ну, с 9, да, с 9 до 6. А как же осторожно говорить, так мы же похвалим. А одни, другие, курилки начинаются с уезда, нервотрепка начинается, где хорошие, где плохие, деления и так далее. Кроме того, репродуктологии, репродуктологи, если 8. мы ради Него камень детей, поэтому это отдельные люди, которые не подчиняются правилам. Ничего подобного подчиняются. Пациенты критичны, они иногда мешают работать, не на то, что это даже часто. Финансы это не вообще не врачебная категория, доктора и финансы. У нас лучше финансы, поэтому там мы должны получать заработную плату вовремя. А как она будет реализовываться? Откуда она будет это не есть наша проблема. Ну и естественно бизнес-процессы, могут совершенно по-разному трактоваться выпускником Киевского международного института Левого берега, правого берега, а если это, не дай бог, человек из Донецка, из Харькова, из Львова, это принципиально разные подходы к близкости к ведению пациентов. А Потому что у нас на кафедре так. Это может, требовало определенной стандартизации и каких-то единообразных подходов. Ицкак, ицка, Адлицензия, это знают. Вот вот вместо 99,9 компаний в нашей стране, они вырвались из бурного роста. Они все набрали какие-то темпы, они все вот куда-то побежали, собственники не знают, что с этим делать. И вот наступает момент, который называется, мы хотим стать либо капиталистами, либо мы хотим остаться собственниками, мы либо хотим еще что-то. И вот в этой фазе в Украине не только в советском бизнесе застряло очень много компаний. Потому что в этот момент нужно отдать часть полномочий кому-то. Это сложное решение, потому что очень часто собственники переживают за это, и за свой бизнес, но в то же время у них есть еще 10 бизнесов, а то и 20, а то и тридцать. И вот они все эти бизнесы пытаются тянуть, и очень тяжело. Вот в этой фазе положения силы в 2005 году вот я был приглашен, мы пошли дискутировать на эту тему. Что такое была семейная конкуренция? Хорошая, качественная? Это все все знают, вместе начинали, вместе прошли, вместе переселялись в Донецкое. Представляете, у людей поднялась и переехала в другой город. Это люди, ну, мне кажется, они просто прекрасно друг друга. Отстали, ну, и друзья, и коллеги. Чужие носили хаос, да, они были другие. Нет? Управление была проблема небольшая, ну как проблема. Наверное, конфликт от да, когда один, одни из собственников были в управлении компанией. Структура нечеткая, иерархия непонятная, потому что, опять-таки, можно было гораздо легче договориться между собой, чем строить какие-то бизнес-процессы иерархии. Обязанности возникли, в полном случае были структурированы, бизнес-процессы не бизнес предусмотрены. Что должно было произойти в соответствии с учениями собственных книг автоматов, которые в маркетинге написаны? Отход собственных иногда очень. Тяжелое решение. Вот так случилось. Приглашение наемных менеджеров. Понятно, что эти приходят, какие-то наемные менеджеры меняются. Ну, нужно решить это. Изменение культуры управления. Есть, естественно, для организации бизнес-процесса в сторону. Вот, вот в предыдущем докладе очень четко просматривалось. В сторону удовлетворения новых пациентов. Ни врача, ни клиники, ни государства а очень простого человека.